Друзья, всем привет, с вами Будда Гришна. Вы знаете, интересный момент с матерью детей Филиппа Киркорова. Вы понимаете, как там не хочется, детки уже взрослые, не хочется об этом тоже обо всем так открыто говорить, хотя, в общем-то, они сами все это делают, как и у Пугачевой. Да, а мать, сама дочь, кстати говоря, Киркорова, Алла Виктория, говорила о том, что, так сказать, у меня нет мамы, вы что, не знаете, откуда я и как что. И в данном случае фанаты подняли шум, потому что дочь Киркорова обратилась к предпринимательнице Наталье Ефремовой и назвала ее мамой. Много ходит разных слухов, разных домыслов по этому поводу, и фанаты посчитали, что это действительно мама, она к ней так обращается. Но Киркоров этот скандал погасил, девочка удалила это видео, этот ролик из социальной сети, тоже вопрос, почему. Вот что пишут СМИ. Певец Филипп Киркоров объяснил скандал вокруг своей дочери Аллы Виктории, которая назвала мамой предпринимательницу Наталью Ефремову. Девочка записала видео, где обращается к бизнес-леди со словами «мама». Когда фанаты подняли шум, сочли это разоблачением, дочь Киркорова удалила ролик из соцсетей, однако сам артист пояснил, что девочка вовсе не ошиблась. Вот что говорит Киркоров, это наша крестная, она и обращается к ней как крестная. А крестная как бывает? Крестная и мама, поэтому все правильно говорит Киркоров. По официальной версии детей певцу родили две разные суррогатные матери из Америки, пишет Лайф. Вопрос о том, кто является биологической матерью, остается без ответа. Ну, то есть, кто, так сказать, дал да, вот поэтому вот это обращение "мама", вы знаете, я не думаю, что она является, конечно, мамой, может быть, она действительно крестная мама. Девочке жизненно необходимо, чтобы была мама, поэтому для нее, наверное, это определенная такая, знаете, компенсация с точки зрения того, что нет мамы, которую бы она называла мамой и понимала, что это мама в таком смысле слова, как это обычно бывает. И в данном случае, я думаю, при взрослении, будучи подростком, так как мама необходима, она крестную маму называет мамой, считает ее мамой, которая, ну, какие-то, может быть, женские советы, там, секретики и так далее, это все девочке нужно, и думаю, что для нормального такого психологического развития это очень важно. Если у них так, я думаю, что это, собственно говоря, очень даже здорово, что у девочки выстраиваются такие отношения с крестной мамой, которую она может назвать мамой. Вот что я думаю по этому поводу. Друзья, что вы думаете на сей счет? Пишите в комментариях. С вами был Будда Гришна. Подписывайтесь на канал, кому интересно. Если вам нравится то, что я делаю, можете поддержать канал Будда Гришна. Ссылочка в закрепленном комментарии в описании к видео. Друзья, в сайте блокировок, замедления, YouTube еще раз приглашаюсь на альтернативной площадке. Ссылочка будет вот здесь внизу. В первую очередь, конечно, это телеграм-канал Будда Гришна. Новости 24/7 круглосуточно, многие с моими комментариями. Друзья, там выходят видео о политике, мои публикации на политические темы. Все самое интересное, все телеграмма, интернет в одном месте. Мой личный фото, видео, стихотворение, если их так можно назвать, картины, рисунки, мнения, публикации, друзья, все там. Поэтому я вас приглашаю, что называется, добро пожаловать. Жду вас, если терпение, надеюсь, вам там будет интересно. Также внизу ВК идет на руки почты рекламы сотрудничества, ссылочка на мой ТикТок. В существующем положении я считаю, что это вот наоборот хорошо очень для развития ребенка. Но вообще в целом я хочу сказать, друзья, что когда у наших богатых знаменитых людей откуда ни возьмись вдруг начинают появляться дети, там и тоже касается и Лазарева, и Киркорова, и Пугачевой с агентом Галкиным. Конечно, ну, я как-то, не знаю, может быть, это какие-то ценности их там, но мне, честно сказать, это не очень понятно. Мужчина взрослый, кстати, живет один, вдруг начинает сообщать, что у него рождаются дети. Все-таки я как-то всегда воспринимаю это по-простому, в том смысле, что есть мать, есть отец, мужчина, женщина, они создали семью, они там воспитывают еще что-то. Вот как-то в таком виде я все это воспринимаю. А вот именно в существующем положении вещей, как это есть, мне кажется, что это здорово, что у девочки есть человек, которого она может называть мама. А, Ну а там дальше, конечно, всяко можно, может быть, откуда мы узнаем. Я думаю, что никто никогда не расскажет, кто является, так сказать, биологической матерью. Успехов, здоровья, всем пока, до встречи.